Цього дня на спортивних аренах Марганецького гірничо збагачувального комбінату пройшло велике спортивне свято. 15-та – обласна спартакіада серед металургів та гірників України. Спартакіада проходить по трьом видам спорту, заключительний етап, шашки, шахмати і баскетбол. Приїхало сім команд. це всі команди металургії і металлургической и гранобывающей промышленности Днепропетровской области. Это Никопольский завод ферросплавов, Никотюб – это Никопольский трубный завод бывший, это Коминтерн, Баглей, Кокс, Аженикизовский ГОК, Марганецкий ГОК. Вот такие команды принимают участие в нашей спартакеаде. Вот сегодня на что сподеваетесь? На победу. Ну, баскетболисты это вообще безоговорочно, это наше. Ну, и шахматисты, и шашисты поборятся за победу ну, ежегодно. Вот, ну, последнее время проводится из Спартакиады. Так что, и постоянно мы, вот, примерно эти виды спорта мы у себя принимаем. э, какие-то виды спорта принимают? Никаких отжиникиз, какие-то едем в другой город там з яким відлична, Ми на Московск, Днепродзержинск. Сегодня с каким настроем приехали? С отличным. Настроение отличное. Погода классная. Мы всегда на соревнования, наш завод, наши ребята ездят сюда с супер настроением, боремся, стараемся. Иногда даже побеждаем. Ну, Топ, редко. Тобто не редко. Топт в Марганце не первый. Марганец мы ездим в последнее время, наверное, лет пять уже. Да, был перерыв, а сейчас лет пять уже ездим в марганец, боремся. Баскетбол, шахматы, шашки, боремся. Что именно вам понравилось в игре, что вы начали играть? Интересно, увлекательно, очень на логику игра. Все в советское время, да. Уже да. да. много раундов выиграли? Ну, в принципе, да. Ну, я больше любила в шахматы играть. У нас в Никополе не было шашистов. ну меня перевели на, на шашки, вот это я постоянно езжу. Сегодня играем три тура. В первом марганце? Да. Ну, как вам место? Очень интересно, красивое. Примог много? Бывает победы, бывает и прорыв. Ну, учимся. Учимося, розвиваємося. На п'ятнадцятій Олімпіаді Марганицька команда зайняла третє місце з баскетболу, п'яте місце з шахмат та третє місце з шашок. Вітаємо наших учасників!